Друзья, всем привет! В этом видео про NAC OSCE я расскажу все про регистрацию, стоимость и как проходит сам день экзамена. Как обычно, здесь в самом начале видео я расскажу про наши баллы. Этот экзамен сдали Андрей и я оба с первого раза, и оба набрали больше 600 баллов. А проходной балл, напомню, 577. Готовились мы ускоренно 2,5 месяца, так вышло. Если вам интересно, как проходила наша подготовка и какими ресурсами, материалами мы пользовались, то я сделала видео про NAC OSCE, про подготовку. Обязательно посмотрите его на моем канале, если вам интересно. Немножко расскажу о том, что же представляет из себя сам экзамен. Это однодневный экзамен. Он длится примерно 5-6 часов и состоит из станций, то есть 12, грубо говоря, комнат. И направлен этот экзамен на то, чтобы оценить вашу готовность для прохождения обучения в резидентуре. То есть все IMG, которые хотят поступать в резидентуру, обязаны сдать этот экзамен. Здесь очень важно уточнить, что на этот экзамен дается всего 3 попытки, вне зависимости от того, сдали вы экзамен или нет. В отличие от MCQ Part 1, можно пересдавать, если вы сдали его на проходной балл. Засчитываются баллы последней попытки. То есть, например, вы сдали его первый раз на, допустим, 600 баллов, а второй раз на 590. Так вот, последнюю попытку с 590 баллами вам и засчитают. Некоторые люди пишут, что они пересдают этот экзамен для того, чтобы набрать больше баллов, для того, чтобы был лучший кейс для резидентуры. Но надо взвесить, стоит оно того или нет, потому что, опять повторюсь, последняя попытка засчитывается вне зависимости от того, сколько баллов вы набрали. Для допуска на этот экзамен нужно то же самое, что и на MCQ Part 1. То есть быть выпускником World Directory of Medical School with the NOT. Подаваться на этот экзамен также надо через Physicians Apply. Там есть вкладка «Экзамены», выбираете NAC OSCE и платите $3320. Также здесь сразу расскажу про отмену экзамена. Конечно же, полную стоимость вам никто не вернет, если вы уже заплатили за экзамен. И также будьте внимательны и следите за датами на сайте МСС. Они там публикуют дедлайны. Вот, например, на сессию мая 2026 года можно было до 6 января сделать себе частичный возврат денег, но они задержат $538. А если же вы хотите отменить экзамен после дедлайна, то есть после 6 января, то они уже задержат $1660, и для этого нужны веские обстоятельства, какие-то особенные обстоятельства, то есть просто так уже отменить экзамен будет нельзя. Проводится этот экзамен 2 раза в год, весной и осенью, и проводится он в 3 провинциях Канады. Даты вот вы можете видеть на экране. При регистрации на этот экзамен вам надо будет выбрать 3 города, где вы хотите сдавать. Эти города надо будет расположить в порядке вашего приоритета. Я где-то прочитала, что эти города обычно указывают для того, чтобы, если, например, не было мест в первом городе вашего выбора, то вас бы перенаправили в 2 других города. А если вы выберете только один город, где вы хотите сдавать, и 2 других поля оставите пустыми, вообще не факт, друзья, что вас отправят в этот город, в который вы указали только единственный. Вас могут отправить туда, где меньше будет человек, зарегистрированных на этот экзамен. Поэтому для того, чтобы вам самим знать, куда вас могут отправить, лучше же, конечно, выбрать эти 3 города и быть готовыми к тому, что вас могут отправить в любой из этих 3 городов. Мы, например, когда регистрировались, мы выбрали первым городом Оттаву, потому что мы тут живем, вторым городом Торонто и третьим, по-моему, Гамильтон. Я могу ошибаться, сейчас точно не помню. Но мы выбрали те города, до которых мы можем доехать или на машине, или на поезде. На весеннюю сессию вы сразу можете знать дату экзамена, потому что там одним днем сдается экзамен, а вот осенью есть 2 дня. И мы ждали, когда нам пришлют город и в какой конкретный день мы будем сдавать этот экзамен. Но я знаю, что на весеннюю сессию где-то в середине марта присылают, где вы будете сдавать экзамен. Как я уже говорила, суть этого экзамена в том, что вы проходите определенное количество станций. Всего этих станций 12. Каждый кандидат поочередно проходит одинаковую серию станций. Из этих 12 станций 2 станции будут пилотными, то есть они в ваш экзаменационный зачет не пойдут. Но вы не будете знать на экзамене, какие из этих 12 станций пилотные. Поэтому хорошо выступить надо на всех 12. К этим 12 станциям есть еще 3 станции ожидания. Это станции, где вы просто сидите без задания, станции перерыва. Там можно спокойно водичку попить, вот я, например, так делала, чтобы немножко выдохнуть, и у вас будет как раз это время. В
общем, получается, что с учетом всех 15 станций, а это 12 станций основных и 3 станции перерыва, с учетом всех досмотров, которые вы проходите на входе на экзамен, получается, где-то 5-6 часов отводится в целом на этот экзамен. Непосредственно на каждую станцию отводится 11 минут. Если после станции еще у вас в задании будет написано, что будут вопросы, на всю станцию у вас уже будет не 11 минут, а 8. И 3 минуты в конце будут отведены на вопросы от экзаменатора. За временем можно следить, там на каждой станции будут часы. Еще для помощи будет звонок. Он будет звонить через 8 минут и через 11 минут, когда вам уже надо выходить со станции. Звонок не пропустите, он громкий, и его знают все, и экзаменаторы, и вы будете знать. После каждой станции у вас есть 2 минуты для того, чтобы перейти к следующей станции и ознакомиться с заданием. Если вы хотите потратить чуть больше времени для того, чтобы ознакомиться с заданием, то вы можете потратить это время и не заходить на станцию до тех пор, пока вы не будете готовы. Но имейте в виду, что вы занимаете время у себя. То есть, когда прозвучит звонок и вам надо заходить на станцию, отсчет пошел. Каждое задание обычно это клинический сценарий, и вам там будет конкретно четко написано, что вам необходимо сделать на каждой станции. Вот пример на сайте MCC: собрать историю болезни, выполнить и рассказать физический осмотр. Больше того, что написано в задании, вам делать не надо. Вам нужно сделать четко только то, что написано и что требуется от вас в задании. Теперь хочу рассказать, что же надо брать с собой на экзамен. Ну и первое, что надо взять с собой, это обычный белый халат. Он должен быть без каких-либо надписей и без логотипов. Также необходимо взять с собой на экзамен стетоскоп. Мы с Андреем заказали стетоскопы на сайте Тему. Они, по-моему, стоили $10. Ну, то есть там любой стетоскоп подойдет. И также необходимо будет взять с собой согласие конфиденциальности и проходную карточку. Вам это все пришлют в письме вместе с инструкциями к экзамену примерно за 4 недели. Это надо будет распечатать. Кроме белого халата, на этом экзамене присутствует дресс-код. Стиль написано business casual, то есть нельзя джинсы, шорты, тренировочные штаны, какие-то футболки, надписи, худи, толстовки, головные уборы, а также часы, либо умные часы тоже надо будет снять перед тем, как вы пройдете на экзамен. Мы, когда готовились, много искали информации про то, как именно надо одеться, для того, чтобы никаких проблем не было. Мы очень нервничали. И к концу наших поисков пришли к выводу, что самое оптимальное — это надеть темную обувь, какие-то, может быть, кеды, но не кроссовки спортивные. Темные брюки, полуклассические, не обязательно прямо классические брюки, но главное, чтобы это не были джинсы. А также мы оба были в рубашках. Голубая рубашка была у Андрея, а у меня была рубашка в полоску черную, в которой я уже снимала эти видео. В целом, почти все там были примерно так и одеты: рубашки и брюки. Некоторые мужчины еще надевали галстуки. Андрей галстук не надевал, ничего такого не было, но некоторые приходили еще и в галстук. Вот тут еще показываю, что с собой можно взять. Мы с Андреем оба взяли по бутылке воды без этикетки, и в целом нам этого было достаточно. Но если вы хотите, можете взять с собой вот яблочные дольки, как здесь написано. Про сам день экзамена. Перед экзаменом необходимо обязательно поесть, потому что непонятно, сколько времени вам надо будет ждать перед тем, как вы пойдете на сами станции. День в целом нервный, поэтому я бы очень порекомендовала перед экзаменом поесть. Заранее, конечно же, надо приезжать на место проведения этого экзамена, чтобы спокойно пройти досмотр, показать все документы, которые вы распечатали, которые вам пришли вот за 4 недели до даты экзамена. И, собственно говоря, после того, как вы заходите в здание, вы идете на регистрацию, надеваете халат, оставляете все телефоны выключенные в своих рюкзаках или сумках. Вам говорят, куда эти рюкзаки или сумки можно сложить. Далее вам выдают карандаш и такую небольшую книжечку, в которой вы можете делать пометки. Эту книжечку, естественно, они заберут после экзамена. Дальше вас централизованно будут разводить по станциям. Там все четко, вы не ошибетесь. Там несколько раз сверяют ваше имя и куда вам надо идти. Поэтому не переживайте, в другое место вы не уйдете. Конечно, в зоне ожидания, пока все участники пройдут регистрацию, там будут туалеты. А также там будет очень много людей в определенных футболках или в какой-то форме отличительной,
к которым вы можете подойти и спросить вопросы, если у вас какие-то возникнут проблемы или вопросы. Ну и, собственно, после того, как вы пройдете все станции, вас отведут обратно к вашим вещам. Результаты публикуются через 8 недель после прохождения этого экзамена. И что важно тоже сказать, этот экзамен принимается везде, в какой бы провинции вы ни сдали, в любую программу резидентуры. То есть вам не обязательно ехать, например, в Онтарио для того, чтобы потом поступить в резидентуру в Онтарио. Этот экзамен стандартный во всех провинциях. На этом, друзья, хочется завершить это видео. Спасибо большое вам за просмотр. А также хочется напомнить о том, что я решила взять небольшой перерыв и вернусь в июне с новостями за 2 месяца, за апрель и за май. Спасибо за просмотр.